Дорогие друзья, уважаемые жители и гости поселка Юбилейного, сегодня Пропетровского района. Сегодня в храме преподобного Антония Феодосия Киева Печерских мы правим службу, праздничную службу, которая посвящена 1025-летию крещения Киевской Руси. Сегодня службу в этом храме правит сам владыка, митрополит Днепропетровский, Павлоградский Ириней. Мы благодарны всем тем, кто пришел сегодня на службу, благодарны духовенству нашему, нашим отцам нашего поселка, это э, отец Сергей, отец Константин, отец Николай. Спасибо огромное, что пригласили э, святейшую особу к нам сюда на службу. Мы э, поздравляем всех жителей и гостей э, Днепропетровского района с замечательным праздником с 1025-летием крещения Киевской Руси. Мы празднуем сегодня, 26 июля, на поселке Юбилейный. Всех поздравляем, всем желаем здоровья и э, расти духовно. Господи, С я ропщу, я плачу, Господи, прости. праздник, пусть этот радостный праздник вносит в нашу жизнь Божье благословение, болит святого равнопоследного, Великого князя Владимира, да, укрепит Господь нашу церковь и дарует ей успешное ведение людей ко спасению чтобы мы единым сердцем и устами всегда славили воскресшего Господа, чтобы нас не разделяли никакие ни расколы, ни ереси, ни секты, чтобы мы держались православной церкви, той, которую основал, можно сказать, уже после крещения на нашей земле великий равноапостольный князь Владимир. Именно это церковь, которая имеет корни еще в день Святой Пятидесятницы, когда после сошествия Святого Духа благодатью Божией самый великий апостол, первозванный, который он был призван Господом самим, он направил стопы нашего Дима и благодатью Святого Духа на нашу землю, под Невковским кручем, до Киева, и благословил нашу землю. И вот она произрастает, начиная 1025 лет назад еще. Вот. Значит, у нас совершает свою миссию, ведя людей к спасению, и таким образом укрепляется вот, и жительство. Я хочу поблагодарить отца настоятеля за организацию сегодняшнего богослужения, поблагодарить хористов, которые прекрасно исполняли песнопение, поблагодарить отца Василия, благочинного отца Сергия, отца Николая, которые прибыли, чтобы участвовать в этом празднике. И всех вас хочу поблагодарить в России, всех, кто прибыл сегодня, чтобы благодать Святого Духа содействовала нам во спасении, чтобы мы больше всего ценили то непоколебимое единство, которое живет в церкви и которым мы способны продвигаться дальше, обогащаясь благодатью Божьей. Сегодня по ходатайству священнослужителей отца Константина, отца Сергия, отца Николая, есть некоторые грамоты, которые они просили, я все подписал, пожалуйста, отец Грамота сия благословенная выдается Кобыляцкому Вадиму Яковлевичу, главе Днепропетровской районной государственной администрации, 1025-летию крещения Киевской Руси и благословения за усердные труды во славу Святой Православной Церкви с Архипастовским благословением Иринея Митрополит Днепропетровский, І Павлоградським. Владик, дозвольте і мені від нашого району, всіх мешканців нашого району поздоровить вас із цим великим святом, з хрещенням Росії, а також поздоровить вас із 20-річчям перебування на службі Божій нашій області. І побажати вам, щоб ви ще довго служили і Богу, і людям, і нашій рідній Дніпропетровщині. вручити вам цей каравай з нового урожаю нашого району. І в цій відкритці написані всі наші добрі побажання вам. Така ж грамотність благословенна. выдается Белой Любовь Алексеевне, главе Днепропетровского районного совета. Такая же грамота благословенная выдается Джур Вере Борисовне, заместителю главы Днепропетровского районного совета. Благословенная грамота выдается Сарабьевой Татьяне Георгиевне, руководителю аппарата Днепропетровской районной государственной администрации. Благословенная грамота выдается храбливому Андрею Васильевичу, прокурору Днепропетровского, Днепропетровского района. Вся благословенная грамота выдается Кононову Владимиру Ивановичу, генеральному директору Содружества. Благословенная грамота выдается Кулику Богдану Константиновичу, главе правления ПАД СМК 90. Спасибо. Благословенная грамота выдается Асачук Валерию Ивановичу, заместителю главы юбилейного сельского совета. Вся благословенная грамота выдается Яцишиной Луизе Михайловне, заведующей детского садика номер два Перезка. Вся благословенная грамота выдается полковнику Милиции Чепец Александру Ивановичу, начальнику Днепропетровского района. Ця благословенная грамота видається Каминскому Ивану Николаевичу, председателю юбилейного сельского совета. Територіальна громада способів наших пожаран. Дякую вам, що ви до нас вітали і хочу оголосити вам таку подяку. За сприяння духовного розвитку на території селища Ювілейне та з нагоди святкування тисячі річчя хрещення Київської Русі. Це вам особисто митрополит Дніпровського та Полоратського іринею Дякую. оказывается каждый раз своему ахипастре. Сейчас я уже с вами дальше не пойду, потому что сажусь в машину и еду прямо на Киев. Вот. И там буду участвовать в тех торжествах, которые будут в эти два дня. Вот. Потом приеду, естественно, расскажу, может мы соберемся на общее собрание. Это, я думаю, делаем так, чтобы... Все люди услышали, вот. многие поедут туда в Киев. Я уже заверил списки на три автобуса вот. от Троицкого собора и других мест. Там будет, конечно, нелегко, потому что будет большое скопление народа. Вот. Больше, наверное, 100 тысяч даже ожидается. Потому что с каждой области, если поедут три автобуса, то это будет очень много. Но их поедет больше, это только нашего города, Центра, кто дают, а районный районных Центров тоже хотят ехать. Поэтому, слава Богу, что люди что употребляются, в, этом. в Лавре все будет происходить, будет происходить на улице, потому что какой храм не вместит столько народа. Вот. Но это приятно, что такой юбилей мы будем вместе там молиться. Я хочу пожелать еще раз вам здоровья, мира, благоденствия, благополучия, чтобы вас Бог хранил. И чтобы Спасибо. мы встречали, встречали, благословили, вот, чтобы вы были здоровы и, и радостны, чтобы вам сопутствовало во всем

고맙습 Крестный ход продолжил свой путь прямо к районному дому культуры, где и сейчас, в данный момент, происходит праздничный концерт.